Ламікон, Дермгель обирай, Скажи, грибку, прощавай. Росіяни пішли на штурм і втопили танк. Так збройні сили Російської Федерації намагалися вийти на кордони Дніпропетровщини. Ні, харашо поплила ця команда не в полосатих купальниках, а в танкових. А, а як то їм так вийшло? Екіпаж ще пішов під техніку разом із водою. Біля населеного пункту Срібне штурмували наші позиції на танках і отримали таких гарних водних люлей. Ну, это же опять россияне, надо понимать, как они обучаются. У них проблема большая психоматрица. То есть есть определенный там до пяти лет прописывается практически код жизни, и вот вот эта психоматрица проблемная у них. Они вы помните, как они детей одевают военную форму, они там все войну эту вторую мировую про проигрывают, то есть всякие. Пьески играют, ну и так далее, и тому подобное. И все еще воюют в прошлом тысячелетии. Детей туда натаскивают, и вот в этой детской психоматрице им прописывают о том, что э, есть железо, которое плавает. Только ж не все плавает. Иногда плавает э, то, что не надо, иногда то, что надо, тонет. Так вот эта проблема, их эту психоматрицу никто не переключает. Видят железо, им в детстве сказали, что э, есть э, плавающие танки, ну есть, но только что это ж не не танки не такого уровня. Танки-то как раз тонут, они если есть возможность они по дну идут, ну то есть там целые целые э, комплексы навешиваются на них, чтобы они проходили. А плавает в основном, ну в основном навоз плавает, это самое по российским меркам, это как минимум. И э, некоторая техника вдвшная, то есть там действительно есть э, несколько позиции, которые могут держаться на воде и со скоростью до 10 км в час практически преодолевать водные преграды. Но это разные вещи, а для них это очень сложно понять. Железо, железо, поехали, поехали. Ну, а потом утонули, откуда того водичка пошла, вот то тепленькая это пошла. Ну, примерно так это, это сам. пока уже дышать нечего. Хай вони а, вони то самі не тонуть, бо вони а, ну те, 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 що пахне значить в каналізаціях, але тим не менше їхня техніка, ну але в принципі, якщо не фігурально, а реально разом з ними і тоне там їм і місце. Ну а те, що вони нічому не можуть навчитися і одні ті самі помилки постійно реалізовують, то то тільки нам на руку. Головнокомандувач командувач збройних сил України Олександр Сирський, як я анонсувала, відзвітував про а, бої за березень місяць на фронті, які відбувалися за його спостереженнями. Головними завданнями для української армії залишаються утримання рубежів оборони. Стабілізація ситуації на загрозливих напрямках фронту в поточному місяці було досягне успіхів на покровському напрямку зокрема в операційній зоні. Оту Донецьк противник зосереджує основні наступальні зусилля. Це факт, однак при цьому буксує на місці зауважує сирський. А що дає зараз нам змогу так утримувати ворога? Чи можемо ми казати, що станом на на зараз на покровському напрямку, фактично така активізація вона вичерпана і найближчі тижні не зможе ворог там посилювати, чи ото як вони пішли в обхідний обхідним? шляхом, то они там могут как-то свои наступательные потуги. Вот так сложилось сейчас на Покровском направлении. Один из моих друзей, генерал Наев, работает на его 10 лет. И как раз это его восточное направление. А тут даже его и знал в свое время еще в 2014 годов. А Он сейчас командир тактической группы. Задача которой как раз разматывать россиян по разным направлениям. То есть это тактическая группа она постоянно в передвижении, именно она дает возможность то есть, докладывать об этих потерях страшных для россиян, то есть больше тысячи россиян. Вот они передвигаются постоянно. Те, те задачи, которые были выполнены еще в прошлом году генералом Гнатовым, остановка россиян в очень неудобной для них конфигурации по Восточному фронту, то есть мы остановили их во-первых, под Покровском их поймали, а во-вторых, остановили их в районе Курахова. То есть пусть отошли там в район Константинополя, но тем не менее. Кураховский карман, так называемый, до сих пор удерживает россиян в очень неудобной позиции. Они вроде как и оперативное вклинение выполнить смогли, но попали под удары, фланговые удары, и вот в том числе тактической группы «Наева». Потому я говорю, что из первых узнаю, чем они там занимаются? Как раз именно этим, уничтожением. В, это, в этой плохой для себя оборонительной позиции уже россияне не знают, что делать. Они боятся сейчас выдвинуться с, с западнее Селидова. То есть еще как-то до Селидова доползают, а дальше уже от билет в один конец. Туда до Покровска, до Удачного редко кто до, доходит. И вот сейчас несколько таких плацдармов в районе Покровска есть удачных для нас, вот как раз в удачном удачные плацдармы. Удачные, само собой, uh -huh. Котлина, которая чуть севернее, Песчаная, Шевченко, Успеновка. То есть сейчас такие давления там довольно-таки серьезные на россиян оказываются с трех сторон. Это такой плацдарм для уничтожения. Там же как раз наши ребята и работают. Ну, естественно, по всей линии фронта имеется в виду. Именно покровского у россиян большая проблема. Они зарыться не могут просто конфигурация фрон фрон фронта такая, они не выровняли ни один из флангов, ни, вос ни северный фланг. Вот они сейчас подошли, там пытаются как-то выйти на э, трассу с Покровска на Константиновку, но опять же попадают под удары наших дронов. Мадяр там работает, а это вообще красавцы ребята, разматывают россиян, они только отползают от Селидова они тут же начинают их перехватывать, FPV-дроны. Э бригады уже Мадяра, молодцы, и э, с юга также поддавливаем на, на наши части, вот в районе э, того же Константинополя, не даем россиянам развернуться, потому для них очень тяжелая ситуация сейчас на Донецком фронте, туда как раз планируется часть резервов, которые сейчас они будут выводить, и там до двух дивизий с курского направления. Вот почему та, э, э, те действия наши на Белгородской области сейчас очень оправданы за, на то, что мы зашли на, на Белгород. Часть э, этих резервов надо перехватить, оставить, связать боями по Белгородчине. Там для нас есть такие положительная динамика, о которой Сырский-то и говорит вот за март месяц. За спостереженнями західних медіа, зокрема, ми говорили і минулого тижня на 3-4 кілометри в глиб, значить, з Білгородської області було просування. Чи можемо зараз розуміти конкретніше, яка там ситуація? У 4 чотирі кілометри вглупа по ширині більше 10 кілометрів. Практичська поповки до залісся є та доволі таки серйозний плацдарм, який зараз наші війська. Занимают, ну он пока дышит, то есть э, там можно в принципе тот э, участок, который мы будем держать, определить по взорванным мостам. Подорвали мосты, видеоряд очень такой довольно-таки э, успешный был э, в Ютубе, вообще в интернете показан как раз по подрывам. То, точнейшие подрывы, заход э, боеприпаса э, практически в центр моста разнесли все подходы и вот... Сейчас этот плацдарм, который создается на Белгорочине, он еще будет расширяться. Он дает возможности нам, первое, контролировать часть Белгорочины, создать зону безопасности, буферную зону так называемую, заняли лучшие удобные высоты для обороны, то есть это усилили свой оборонный потенциал, плюс высот, естественно, дальше контроль где-то 15-20 километров работы армейской артиллерии, которые мы можем как раз это и есть та буферная зона, то есть мы демилитаризовать можем где-то до 30 километров трансграничной зоны. Ну а россияне, ж, естественно, их денацифицируют сейчас э, белгородские власти, вывозят оттуда местное население. Mm -hmm. Ну а российские кабы, российская артиллерия перемалывают э, всю инфраструктуру. То есть э, такая выполнение СВО. С помощью двух армий. Украинская армия демилитаризует, а российская денацифицирует российскую территорию. Хоча насправді тим би мешканцям було би спокійніше під наглядом збройних сил України, як це показала в свою чергу Курська СВО імені Сил оборони це визнавали, і навіть а, російська а, уповноважена справ людини виходила і казала, що ну це ж коли бійці а, збройних сил України допомагали бійцям на Курщині, то цей факт був визнавала Москалькова і не заперечувала його. Ну але хай їм да вивозять ви значить вже звільняють свою землю від своїх ж що стосується Курщини, там. Ми теж не здаємо ще позиції, ба більше в Курській області Російської Федерації бійці з спеціальних сил операцій ЗСУ взяли в полон росіян, які йшли штурмувати українські позиції. Зокрема, бійці сил спеціальних операцій звітували про те, що двоє російських військових здалися в полон. Дивіться, ще й продовжуємо поповнювати там обмінний фонд. Яка ситуація на курщині? Ну это же как всегда, россияне э, заходят на нашу территорию, а когда зашли на территорию, бер, берут в плен и начинают спрашивать, что ты делал, а, а я такая за турка, на такая за турка, на, ну вот мимо прошла, Ну, примерно так, дурачка включают э, и все, ну естественно шли э, на наши позиции и сейчас э, вместо уничтожения, ну стоит до сих пор задача стоит задача взять в плен большее количество россиян для того, чтобы пополнить обменный фонд очень важно вернуть наших ребят, а вернуть их можно только в результате обмена, ну, на данный момент, потому большое спасибо уже нашим бойцам, которые вместо того, чтобы минусовать россиян, это намного безопаснее, идут на определенные мероприятия для того, чтобы взять в плен, ну, а дальше обменять, уже вернуть на наши, наших ребят, сохранить наши жизни. Тобто ці эти, эти операції проводяться іноді з точки зрения росіян, не такі есть сами самі вот заползают. а з другой стороны, наша розвідка заходить в тили противника для того, щоб якраз для этой задачи, то задачі взяти побольше плен, щоб потім можна було своїх обмінярма. Ну ми там ще отримуємо певно. Я так було більше 100 квадратних кілометрів, що останні бачила. Але наскільки це ще доцільно на Курщині? Тут дело не в километрах. Мы же не русские, нам же чужого не надо. Ну, мы не захватываем территорию для того, чтобы ее захватить и там себе оставить. Если удерживаем территорию, то только для того, чтобы обеспечить оборону своими, своими земли. Почему зашли на Белгородчину? почему остались на Курчине. То есть да, зашли сначала. Глубокий прорыв такой оперативный был на несколько десятков километров. Опять с задачей демилитаризации такой серьезной потом отошли на рубежи, вот на данный момент находимся на российской курской земле, но с точки то есть с задачей обороны наших, наших рубежей. Высоты там просто, вот именно в районе чуть южнее Суджи, это южнее реки Суджи, там высоты, разница по высоте 57 с метров, нам просто удобнее именно на высотах находиться для того, чтобы оборонять. Украину, чем, допустим, откатываться чуть южнее на нашу территорию и в низине удерживать российские войска. Потому тут вынужденная мера, это вынужденный заход на сопредельную территорию противника с целью улучшения механизма обороны, без захвата территории как таковой. Потому А это мы можем делать согласно 51 статье ООН, Устава ООН. Однозначно, добре, зрозуміло. Бо я багато питань теж отримую: що чому наші бійці там, що давайте їх повністю всіх виводити. Це ж така небезпечна. Але ж ми бачимо, що дійсно ворог і на Сумщині, на Чернігівщині, ДРГ запускає. Ну і, зокрема, Сумщина є в планах тих регіонів, які росіяни хочуть атакувати найближчим часом, як вони хотіли це зробити до початку курської своє, каже Зеленський. Дело в тому, що якраз з цілею уменьшення потерь Вот, вот тут, тут, если правильно отвечать вот на такие вопросы, mm -hmm. действительно немало. Если мы отойдем с Курской территории, допустим, на свою, а у нас невыгодная позиция, нам надо либо дальше уже отходить на высоту, то есть потерять еще несколько километров по фронту, либо оставаться на Курских высотах для уменьшения потерь. Нам намного удобнее оборонять, допустим, нашу территорию, находясь на, mm -hmm. э, на высотах, расположенных на Курской земле. Потому что здесь уже границу, как таковую, никто ж не сможет. Военные на границу внимания не обращают, тем более ее э, по земле ж никто толком не проводит. Потому вот это правильная действие. Вот сейчас, на данный момент, это очень грамотное и правильное действие расположения линии фронта, тоже правильное, на, на Курской земле в том числе. Чуть раньше надо было просто это делать. Но ну, это мы с вами уже не один раз проговаривали. была э, с, с Нового года, сразу после Нового года У поуправлять яким процесом одходу на ці Так, про це ми говорили неодноразово. Що хтось хоче, може подивитися наші попередні випуски. Дійсно, про те, що зима там кінець грудня, початок січня це було б оптимальним варіантом. Ну сталося дещо пізніше, вже як сталося. Але зараз дякую за це роз'яснення, пане Романе. Бо турбуються, які ми, звісно, за кожного нашого бійця, бічні. Всі наші глядачі, ми їм теж дякуємо, що їм не байдуже. Ось ми і пояснюємо, чому відбувається так, як є.